сказать, и сейчас со мной сидит Оскар Абылыпец, это врач, это история, которая на самом деле для нас была очень роковая, ключевая, ну в самом хорошем смысле, потому что врачи очень часто являются скептиками, и когда я рассказала про ламинин, они говорят, ну такого быть не может. Да, обычно так врачи говорят, которых их учили совсем другому. Да, и вот это первая история, которая, ну, как бы лично в его семье, и он как раз сам об этом расскажет, как он к этому относится и почему, что происходит, почему так произошло. Пожалуйста, Оскар. Добрый день или вечер. Ситуация с мужем моей сестры, он сахарный диабетик, ему 56 лет, он с 89 года с сахарным диабетом и первого типа. Ему, поскольку высокие цифры, несколько раз выше нормы, у него развились осложнения. Это сосудистая система в основном, да? И появились компликации. Это инфаркт миокарда, это шунтирование коронарного сосуда, это плохое состояние головного мозга, сердечная недостаточность, выраженная натурой, также мог не подняться, соответствующее состояние других органов. Да? И предстояла ему ампутация пальцев ног, да? Нечувствительные пальцы, руки и ноги предстояла ампутация. Вот такая жизнь у него была. Да? И он начал употреблять ламинин. И через месяц он уже лучше. Пожалуйста, поближе к микрофону, Оскар. И через месяц он уже лучше почувствовал. И через полгода он вернулся в нормальную жизнь. Это начал работать. Он, в принципе, ну, умирающий человек был, да. И копает огород и пилит деревья. И никто не скажет, что у него были такие проблемы чувствительные. Руки, ноги, внутренние органы работают, и голова ясная, и сердечная недостаточность исчезла, да. Инсулин четвертую часть колет, это необходимо, ну, меньше 4 раза дозу инсулина, да. И сахар, в принципе, близко к норме, а ему было цифры там 20-25 миллимоль в литр, это, ну, где-то 4-5 раз выше этого, да. Вот такая ситуация. И человек, в принципе, вернулся в жизнь. Это близкий человек, это муж моей сестры. Вот так. Хорошо. Спасибо, Оскар.